сегодня у нас на балансе небольшая сумма. Э, Донатил по промокоду, ну не по промокоду, а с бонуски 2 бесплатных кейса, насколько я понимаю, это будет... Нет. 2 лабубу мне должны были дать, вроде как. Ладно, открываем один лабубу. И нам падает фаб краниум. Это, наверное, минус. Ну, типа как минус. Ну, как бесплатно, то сойдет. Ничего против не имею. Давайте осмотримся еще. Может, что-то он еще дал нам. И... Ну, я как-то не вижу, чтобы он что-то... А, вот, Desert Eagle дал. Он стоит 34 колты. Давайте еще раз откроем. И нам падает... Ну, ладно, Desert Eagle Star Trek за 85 голды. Это, ребят, неплохо. Давайте сюда купить. Все, мы купили Battle Pass. Ну, GG Pass, точнее. Давайте бесплатно ее откроем. Бам, сюда. 3 голды. И давайте откроем еще рейр. Медленно уже откроем. И нам падает карбон. Он, кстати, мне кажется, неплохо стоит. Да, 56 голды. Наверное, отсюда я ничего брать не буду, потому что как будто бы смысла нет, он мало дает. Что можно открыть? Появились новые боксики. Честно говоря, не знаю. Давайте попробуем один открыть, посмотрим, что он будет выдавать. Ага. Ну, как будто бы минус, да. Ладно, может не будем лучше. Давайте откроем Star Trek 1. Посмотрим, что получим. Это минус, мне кажется. Да. Ну, давайте еще раз открою. Все-таки я надеюсь, что он выдаст плюс нам. И он выдает 5-7 Star Trek Rush, он кажется. Ну, давайте. Может, апгрейд зайдет. 22%. Нет, не зайдет. Понял. Так, давайте откроем, может, один Halloween Stories. И он нам выдает. Ага, неплохо, мы окупились, это хорошо. Так, давайте откроем сразу 5 лабов. И сделаем с этого контрактик. Некромантер первый всегда. Ну, одним словом, не особо, но... Как будто бы окей. Некромантер выпал. Как будто бы даже в плюс мы ушли, если я не ошибаюсь. Да, мы в плюс ушли от самого некромантера. Это хорошо. Давайте сделаем, может, контрактик вот такой вот. Некромантер я хочу оставить себе на всякий случай. Так, сколько это стоит? 20 голды. Я понял тебя. Давай-ка хотя бы ты мне сделай 150 голды. 12%. И он опять не залетает. Капец. Вообще апгрейды не залетают. Так, что мы можем еще? Давайте откроем
Мажорчика на весь баланс. Мы получаем... Что же мы получаем? Понял. Какой плюс? 85 голды. Ну давай хотя бы до 300 ты мне дашь. Пожалуйста, GG-шка. Просто умоляю. Да, он отдал. Хорошо. Откомбечились как следует. Так, ну давайте попробуем еще раз 5 лабуб открыть и сделаем с этого балла, контракт точнее. О, почти ножик выпал, вы видели, ребята? Ну блин, что-то вообще не упало. Ну давайте еще 3 раза лабубу откроем. Хамелеон. Так рядом все идет. И просто... Ладно, давайте сделаем контрактик на весь балик. Что падает? Это минус. Ну, слушайте. Как будто можно попробовать. До 1000, может. 25%. Что, ребята, мы делаем? Нет, давайте попробуем, может, подняться как-то. Продаем. Не хочу я так делать. Давайте, может, откроем. Да. Давайте на весь балик. 5 лабубу опять. Надеемся, АК некромантер выпал. Да, он выпал. Это хорошо. Значит, автоматически уже мы в плюс уходим. Это хорошо. 300 голды на балансе. Так, ну давайте продаем. Еще раз открываем. Может, такая еще один некромантер, пожалуйста. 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 Нет, это минус, ребятки. Ох ты, бог ты мой. Чё ж делать? Вообще ничего не ставит. Ну, давайте обыграем. Залетит еще, повезет нам. Нет. Он не залетел. Ну давай 200 голды закинем. Ну как будто бы это слив, честно говоря. Да. У нас 93 голды. Попробуем раскуриться, честно говоря, не знаю. Давайте, может, 3 вот таких откроем сразу и в контракте кинем. Минус. Опа. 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 Ну давайте контрактик все равно будет, наверное. Может, не дай бог, контрактик нам выдаст назад что-нибудь. Нет, это минус, мне кажется, ребята. Ну, да. 85 голды, опять 91 голды осталось. Что можно открыть, ребята? Вот честно, я не представляю. На старт-трек нам не хватает. Что ж можно сделать? Давайте попробуем этот. Может, у нас окупит все-таки. Но мне кажется, это слив. Да, это, ребята, слив конкретный. Ну, давайте еще откроем. Что мы можем еще открыть? Как будто ничто. Ну вот, Gold 1. Давайте открываем. О, это, кстати, мне кажется, окуп, ребята. Ну, да, окуп. В принципе, да. Ну, давайте на весь балик откроем тогда сразу легенду, если нам хватает. А мне кажется, нам должно хватать. Нет? Серьезно? Ну, тогда... да, много хочу я. Конечно. На элиту должно хватать, да. Открываем элиту. И нам падает. Это, кстати, окуп. Да? Да, ребятки. Это окуп. Так, сколько мы снимаем сейчас уже?
Уже снимаем 10 минут, так что можно и под конец пробовать поставить. Вот такой вот шантик. Давайте макс баланс еще, чтобы наверняка. Все. Сейчас либо никогда. Хотя, подожди, посмотрим, или... Да, мы больше ничего продать вроде как не можем. Ой, куда это я? Бам, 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 бам. Акарчик. Пробуем. Ну, надеюсь, он нас окупит. Нет, он нас не окупит. Я понял. Ну, не знаю, джиджишка очень сильно нам сливает в последнее время. Типа, сами вот посудите. Смотрите, сколько проигрышев. Проигрыш. 17, 50 шансов. 35, 34, 18, 31 раз зашел, 33 не заходит и ничего не заходит. Вот, был 1.28 зашел. Все, больше ничего не заходит, ребята. Что с GG стандоффом? Я не понимаю, честно. Ладненько. На сегодня видеоролик закончился. Всем пока, всем удачи.